Кефир, зеленка и протест. Неизвестные напали на участников марша феминисток в Киеве. В день 8 марта активисты вышли на улицы, чтобы напомнить об истинном значении этого праздника и потребовать ратификации Стамбульской конвенции о противодействии всех видов насилия над женщинами. Под звуки барабанов в сопровождении полиции феминистки начинают марш. От Софийской площади маршируют к Национальной опере. Свобода, рівність, глобальна солідарність. Свобода, рівність, глобальна солідарність. У памятника Лысенко импровизированный митинг. Активистки требуют ратификации Стамбульской конвенции по противодействию насилию над женщинами и равных прав с мужчинами. Разница в заработной плате 30%. Женщин не берут на работу, потому что она либо будет рожать, либо у нее маленькие дети. Большая проблема сейчас с тем, что, например, правоохранительные органы не признают то, что есть очень большая проблема насилия в семьях и угнетения женщин в других институциях, на работах и так далее. Правоохранительные органы просто никак не занимаются этой проблемой. Чаще всего они вот так и говорят: убьют, звоните. Ольга Ременюк против превращения Дня женской солидарности в День цветов. Нас поздоровляють із Днем весни, Днем краси, Днем квітів, забуваючи, що насправді цей день має зовсім інше значення. І це значення вкрали совіти в Радянському Союзі. Вони перетворили жінку на якусь таку прикрасу, придаток до чоловіків, забуваючи, що в жінки теж є, власне, свої якісь потреби. Їй може щось не влаштовувати в житті. Вона хоче прав, вона хоче також своїх свобод. І я думаю, що цей день потрібно замінити, в ньому потрібно значення. А Ксения Чубук требует отменить закон от 1993 года. Он запрещает женщинам работать на тяжелом производстве. Женщины должны сами выбирать, где им работать, считает Ксения. Тобто це застаріла норма, якої треба позбутися, тому що держава не може за мене вирішувати, яку роботу мені обирати, чи яку професію мені отримувати. Тобто це не піклування, це абсолютно зверхня позиція без урахування того, що жінка сама може вирішувати. Поддержать феминисток вышли и мужчины. Усі патріархати, фемінізму кожну хату. Геть усі патриархаты, феминизму кожну хату. Современное общество очень жестко относится к людям, и должно быть больше свободы, больше выбора, больше прав. Несколько человек из радикальной организации «Реванш» попытались облить участников шествия зеленкой и кефиром. Их тут же задержала полиция. Що ви хотіли спекти? Я хотів показати свою громадянську позицію. Ольге Платоненко зеленка попала на лицо. Мабуть, хтось не хоче ні свободи, ні рівності, ні глобальної солідарності. Це хулиганье, которому просто нечего делать. Умный человек, мужчина, такого не сделает. От оперы по Богдана Хмельницкого участники спустились на Крещатик. Их громкие лозунги привлекли внимание прохожих. Ужас. Та ви читаєте гасла, що там написано? Так. Ну, ніякої цензури навіть немає. Требования женщин надо уважать, так что если они требуют, что женщины были равноправны, я за это. Кавказ присоединяется к их требованиям. Крещатик – конечная точка маршрута. Время для групповых фото и радостных объятий. Роман Спиридонов, Эльдар Исматов, Заман, АТР.